Всем привет! Мы едем сегодня на закат. Продолжаю болеть. Кто бы сомневался, пьем Робену, но все равно болеем. В общем, мы поехали на закат. У нас тут радостная новость. Лужа закончилась, высохла наконец-то. Опять пробка на этом месте, сколько можно. Так, Юра повел подписчиков на фотосессию. Что самое примечательное, в общем, женщина нам подарила, точнее Юре подарила полотенца, которые не просто разных цветов, да, они еще и подписаны, то есть там теперь есть полотенце Светланы и полотенце Юрий, потому что Юра грешит у нас пользоваться всеми полотенцами сразу. Вот, надеюсь, теперь он будет избирательнее. Пришла я тут на пляж, а людей-то почти никого, и это без 15:06, то есть еще времени до заката полно. Там садится самолет на посадку. Все еще к нам приезжают отдыхающие. Реально почти нет людей. Смотрите. Вообще пустые пляжи. Тут захочешь кого-то найти, но не найдешь. Даже катамаранчики уже забирают. Ветер, все из-за ветра. Но при этом, смотрите, какое грязное море. Зеленое море. Нашла здесь небольшой кусочек более-менее чистой воды. Ну так, нет, наверное, не чистая, но все же. По крайней мере, не такая зеленая, как там. Но все равно камка есть. Кстати, водичка тепленькая. И это при том, что я еще болею, но чувствую, что вода теплая, хорошая. Но вот когда выходишь на сушу, ветер вот этот вот, не дает просто ощущение тепла, все-таки вот уже прохладно, это чувствуется. Там, кстати, тоже есть люди, но немного. Пляжи уже потихоньку становятся пустынными. Я сегодня взяла кофту. Все-таки мой кашель не хочет никуда проходить. Такое ощущение, что осень, а все из-за того, что вот поднялся небольшой ветерок. И людей действительно стало гораздо меньше на пляжах, чем на днях было. Наверное, это связано с тем, что я не одна в таком состоянии, но я работаю, вынуждена помогать Юре. Так бы, конечно, я отлежалась, постельный режим. Ну, что поделать, работа, надо работать. Потом зимой можно болеть вдоволь с постельным режимом. Не забывайте ставить лайки, подписываться, писать комментарии. Всем пока-пока. Не болейте.